Ой, всем привет. Сори, что затянул, но пытаюсь организовать там свой быт. Мы же теперь переселенцы, беженцы. Как нас встретила война. Значит, 24 февраля, где-то приблизительно часов в 5, в 6, меня разбудила жена. Говорит, все, началась война, ей начали звонить, все писать. Мы проснулись, включили телевизор, по телевизору шли всякие фильмы, рекламы, ничего не было. И казалось, что может быть какая-то ошибка. А часов в 7 утра мы услышали первые вертолеты, которые садятся на Гостомельский аэропорт. И прям слышно, что они садятся. Началась стрельба из автоматов. И я понял, что все-таки это не ошибка. Это действительно происходит. Потом часов в 9, наверное, в 10 утра начали летать истребители. И конкретно гасить их там, все эти вертолеты. Прямо над нашими головами. У меня дом в 3 километрах от аэропорта. И прямо это над нами летало, они выпускали ракеты. Было страшно. Но, если честно, тогда был тихий день. То есть тогда было не так страшно, как позже. Мы побежали к соседу, у него был подвал большой. Спустил туда всю семью. У меня было 4 ребенка. У меня от первого брака ребенок, от второго брака 2 ребенка. Плюс друзья были с детьми, родители, брат с женой. У нас было много. Мы прибежали к нему в подвал. Смотрели новости, читали интернет, обсуждали все это дело, потому что тогда еще было электричество. И слушали, как летают истребители, и вот рядом с нами все это начинается, весь этот ад. К вечеру все затихло, и казалось, что все это закончилось. Было тихо, даже птицы не пели. А ночью, часа в 2, в 3 ночи, я услышал, как опять эти вертолеты садятся. И прям один за другим садятся. Опять автоматные очереди. Но только наши истребители уже не прилетели. И вот тогда, конечно, стало страшно. Вообще, на самом деле, у нас в нашей ситуации все развивалось как в кино. Каждый день драматургически был сложнее. Если во второй день войны мы с отцом... У меня дом в Буче, у родителей живут в Гостомеле. Там между нами буквально 15 минут пешком ходить. Мы сходили к ним, забрали еду, которая была, забрали документы, забрали одежду какую-то. И пришли и вернулись назад. По пути зашли к нашим друзьям, которые в высотке рядышком прятались. И забрали их тоже к себе, потому что они прятались в бомбоубежище с огромным количеством людей, с плачущими детьми. Там у них были хуже условия, чем у нас, поэтому мы решили их забрать. И на самом деле, слава богу, потому что все это здание было разрушено, там мародерничали эти оккупанты, людей, там прям беда была в этой высотке, спалили все машины вокруг. И стреляли очень много, и танки там ездили. Нам, на самом деле, очень повезло, что мой дом, он находится в лесу, в угловом таком месте, не проездном, там тупиковая улица. И все самые главные бои, они проходили с одной стороны от дома, там в 2-3 километрах, и с другой стороны, там в 1-1,5 километра от нас. То есть все эти дни мимо нас летали ракеты с одной стороны в другую сторону. Но со временем мы даже к этому привыкли уже. То есть когда оттуда туда и оттуда туда летает, было уже даже спокойно, пока они не начали прилетать рядом, все эти разрывы. А вот на 3-й день мы решили сходить еще раз. Мы в 1-й день забрали у родителей еду, а во 2-й день решили съездить на машине, на маленькой, и забрать документы, забрать там шубу мамину, забрать драгоценности.
Прыгнули на машину и поехали. Пустой город, никого нету, мы тихонечко подъезжаем. И вдруг я вижу, машут мне люди, прям машут руками. Останавливаюсь, он говорит: куда вы едете? Там только что прошла колонна танковая. Там идут бои. Мы буквально не доехали метров 500 до места. И когда я услышал вот разрывы танковые уже, прям тяжелой артиллерии, рядом, очень сильно испугался. Мы развернулись, поехали домой. И тогда я понял, что нам нужно баррикадироваться, что нам нужно будет держаться долго, потому что это не закончится так быстро. На самом деле эти колонны танков ездили каждую ночь. Вот каждую ночь ты слышишь... Вот на самом деле просто представьте себе ситуацию. Кромешная темнота. На третий день нам отключили электричество, отрубили. Кромешная темнота вокруг. Кромешная тишина. Вообще ничего не слышно. Ни птиц, ни людей. Иногда гавкают собаки где-то вдалеке. И слышно, как вот этот вот гул, когда едет колонна, не знаю, танков, какой-то техники. Издалека они едут, их подпускают. Потом бабах, бабах, бабах. И так продолжалось, я не знаю, наверное, дней 5 или 6. Эти оккупанты просто действовали... их разбили в аэропорту. Они через 2 часа опять высаживают десант, опять летят люди, опять летят эти вертолеты. Их опять разбили, они опять летят. Также с колоннами. Каждую ночь мы слышали, как пододвигается техника. Каждая ночь часа в 4, в 5 начинали по ним стрелять. Но когда рядом с тобой залпы, это одно. А когда рядом с тобой взрывается, это, конечно, совсем другое. Взрывы в нашем районе разрывы начались где-то на день 4-5, прям начало взрываться рядом. Появились первые дома горящие, первые дым этот черный стоящий, с разных сторон просто чернющий дым идет. Появился в воздухе запах горелой техники, который потом все эти 2 недели никуда не девался. Он был все время дымило, все время что-то горело. А потом у нас начали ходить вокруг эти товарищи. И был один день, когда стрельба была только в одну сторону. То есть это был не бой, а просто расстреливали людей. Никто им не отвечал. Там одиночный автоматный, там чуть-чуть... На той улице кого-то расстреляли, на этой улице кого-то расстреляли. Это было очень страшно. То есть ты понимаешь мозгами, что это не бой с военными и не с теробороной. Это просто убивают население. Просто мирных жителей расстреливают, которые не открывали двери или что-то там им говорили. Это было стрёмно. Это было прям очень стрёмно. А на следующий день у нас, правда, все развивалось по спирали, по драматургической спирали. Каждый день был все хуже и хуже. Была такая история. Мы включали генератор на час буквально, чтобы набрать воды и зарядить телефоны, потому что они были как фонарики. Интернет выключили, не работала никакая связь. Видно, какие-то глушилки включились, потому что ни звонков, ни смсов, ни интернета. Просто нету связи никакой и ни с кем. Но надежда была, мы все равно пытались зарядить хотя бы один телефон, чтобы был у нас, в надежде выйти на какую-то связь. И вот мы включили генератор, набираем воду. К нам приходит сосед. Он через дом от нас жил. С зеленой крышей у него был дом с зеленой крышей. Попросил набрать воды. Он был сам из Луганска.
Они уехали от той войны, сделали здесь маленький домик, абсолютно беспонтовый, обычный, такие сельская хата с зеленой крышей. А утром на рассвете стало вроде как вначале тихо, а потом вдруг начали летать авиация начала. И я вышел на улицу посмотреть, кто же это летает, прислушиваться, что происходит. И прямо увидел, как из леса на нас, в нашу сторону, летит штурмовик или истребитель. Какая-то военная, здоровый большой самолет военный с прикрепленными ракетами к крыльям. И такие крылья загнутые у него были. И выпускает в нашу сторону ракету. Я это увидел. Я успел забежать. Не ракету, а это такие вот, как огонечки в разные стороны. Такое вот посыпалось. Я успел забежать в дом, крикнуть всем лечь на пол, потому что в доме были и дети, и родители. Все отогревались. Отопление же тоже электрическое у меня. Мы грелись у камина. Истошно закричал, конечно, быстро всем лечь на пол в укрытие. Мы успели прыгнуть все в коридор, где не было окон. И в это время прозвучал взрыв. Вылетели все окна, попадали все люстры, телевизоры, прям разрушение дома. Было очень страшно. Женские крики, детской истерики. Быстро в попыхах, в истерике я им говорю: давайте быстро бежим в укрытие. К тому времени мы уже организовали себе укрытие. У нас рядышком был недостроенный дом, и у него был подвал. Мы побежали в этот подвал, в это укрытие. И вот пока бежали, накрывало осознание того, что твой дом разрушен. Это укрытие, в которое мы прячемся, тоже нет ни одного стекла, крышу снесло. Но когда эти самолеты улетели, я вышел и увидел, что вот в этот маленький домик с зеленой крышей, хозяева, которые приходили вчера вечером ко мне набрать воды, в него было прямое попадание. И выжить там, просто руины, там жесть вообще. Обыкновенный мужичок с женщиной лет под 50. Обычные люди, которые убежали от войны, но война все равно их нашла. А через день, по-моему, или через 2 к нам пришли солдаты русские. Просто появились на пороге. Мы к тому времени уже слышали, как они действуют, обсуждали с соседями, слышали рассказы о том, что лучше открыть, показать все. Иначе они беспощадно просто... то есть, если ты не открываешь, они все равно вламываются и без разговоров тогда уже стреляют. Мы открыли дверь, нас было... Всех спустили вниз. Зашло человек 20 с автоматами. Хорошо экипированные. Когда сейчас показывают фотографии, как экипированы русские, я не верю им, потому что я лично видел, что у них есть спутниковые телефоны, у них есть приборы ночного видения, у них есть у каждого автомат с оптическим прицелом, у них есть РПГ, прям они очень хорошо экипированы. Бронежилеты, которые не только на тело, но и на ноги, на паховую область. Всех нас переписали. Дети очень испугались. Но надо признать, что поступили как взрослые. Они не плакали, они ничего не говорили, они просто молча смотрели в пол. Один из них меня узнал, говорит: «О, это ты,
Я говорю, да, орел и решка, вот так вот. Говорит, ну даешь, у меня жена от тебя в восторге. Дай мне интервью, говорю, дай мне автограф. Ну что делать? Улыбаемся и машем. Это может спасти мою жизнь и жизнь моей семьи. И вот представьте себе ситуацию. Мы сидим, мы к тому времени уже заклеили окна, потому что, во-первых, чтобы не было видно, что здесь есть жизнь, а во-вторых, они уже выбиты были. Заклеили темной пленкой. И поэтому темно в доме. Я нашел какую-то бумажечку, листик, сижу на коленке, пишу, а самого аж трусит, просто аж трусит. И он подходит ко мне, направляет автомат и включает свет на этом автомате. Помогает мне, чтобы я видел, чтобы мне легче было давать автограф ему. Сука. Ну и, конечно, все эти рассказы, что не волнуйтесь, мы пришли вас спасать, это ваши бандеры здесь вас гасят. Сейчас еще 2-3 дня мы продвинемся, и вы спокойно сможете тихонечко выехать в сторону Беларуси. Было очень стрёмно, если честно, было очень стрёмно. Так как у меня дом крайний, ну, то есть тупиковая улица, там дальше лес начинается, нет домов. И видно, они уже закончили обход, они там по рации передавались. Сокол, сокол, я батька, здесь то, здесь сё. Они были не одни в это время в нашем районе. Они все устроились к нам на отдых, сделали привал, пересчитали свои сухпайки, помогли нам завести генератор. Все попросили сходить в туалет, поумываться, потому что они, бедненькие, в полях живут уже несколько дней. А потом эта группировка уехала, и где-то через час или через полтора пришло двое вообще вот визуально, ну, не русские. «Эй, брат, иди сюда!» Через забор он мне кричит. Я говорю, вы кто такие? Говорит, это мы, наши приходили к тебе, это свои. Наши сегодня с тобой разговаривали. Я говорю, что хотите? Он говорит, а есть еще кофе? Я говорю, нет, чуваки, уже все, генератор выключили, все. А хлеб есть? Я говорю, ну вы смеетесь, мы неделю уже живем здесь, или 8 дней это было, или 9 уже дней. Живем здесь в подвале, о каком хлебе вы говорите? Он говорит, ну ладно. А я говорю, завтра заведем генератор, вот услышите, что завели генератор, приходите, будет кофе. Если доживете, суки. И он такой, ну ладно, тогда вот передай детям, и дает нам шоколадку. А уже потом мы с соседом своим обсуждали о том, что они вломились в дом одного из соседа. Ну, там через 2 дома от меня раньше. И вынесли оттуда все. Еду, вещи, ну, какие-то коробки прям выносили. Нашли там эти шоколадки и дали нам. На это, говорит, детям с барского плеча. У меня сосед, он охотник, такой обеспеченный человек, он охотник, коллекционер, коллекционирует оружие. У него было классное, красивое коллекционное оружие, резное там, оптический прицел Сваровский, ну прям вот коллекционное, дорогущее оружие. Естественно, они все это забрали. И у нас тоже искали оружие, искали вот эти вот коктейли Молотова. Говорят, что если говорили, что если находили, то расстреливали всех без разговора. Слава богу, мне хватило ума. У меня к тому времени было 4 ребенка, плюс брат младший, который в свои 20 лет все равно еще не взрослый мужчина.
Ну, короче, целая семья женщин, детей. И мы решили, что мы не будем делать эти коктейли Молотова, потому что мы не сможем ими защититься от армии. И, наверное, это нас спасло, что у нас не было. Так, про соседа. Они вынесли все его оружие, полностью все, и оставили для защиты одно помповое ружье. А нам сказали, что вы смотрите, сейчас вот мы тут освобождаем, но ваши вот эти убийцы-бандеры, которые здесь ходят, они же начнут мародерничать. Так вот, для вашей защиты этому соседу мы дали оружие. Так что, если что, у него есть оружие, чтобы вас всех защитить. Хотя сами, суки, вынесли всю коллекцию. Потом у нас была история, мы пытались выехать, 3 раза пытались выехать оттуда, потому что с каждым днем становилось хуже, заканчивалась еда, заканчивалась вода, электричества так не было, как не было, так и нет. Дизель заканчивался в генераторе. Слава богу, мне хватило мозгов залить полный бак дизеля в генератор до этого. Ты мозгами понимаешь, что ты долго не продержишься уже. Плюс начались морозы. Было -9 ночью. Прям холодно. В доме, который не отапливается уже 2 недели, было очень холодно. И в один из дней мы пытались выехать. Договорились с соседями, что все, давайте собираемся и едем. Сейчас утро, есть возможность проскочить тихонечко, потому что автоматные выстрелы были, но из тяжелой техники сегодня, в то утро не стреляли. Договорились, что его брат с женой и детьми приедет. Мы его дождемся, прыгаем на машины и выезжаем. Но он так и не доехал. Он так и не доехал. Пиздец, конечно. А в тот день, когда мы все-таки решили выехать, ко мне пробилась смс-ка, пришла смс-ка, что сегодня работает зеленый коридор и есть возможность выехать. И адреса, куда стягиваются люди. И пришла смс-ка от моего друга, который связан с вояками. Он написал: умоляю тебя, выбирайтесь оттуда, иначе будет поздно. Там готовятся серьезные замесы. Очень долго мы решались, потому что, с одной стороны, вроде зеленый коридор и режим тишины. Тебе все пишут, что выбирайте сегодня режим тишины. А ты выходишь на улицу и слышишь, что никакой там нахрен не режим тишины, что они как стреляли, так и стреляют. Как взрывалось рядом с тобой, так и взрывается. А мне нужно идти, где-то час идти до места сбора. И во всех смс-ках написано: только женщины и дети, только женщины и дети, и только пешком. И при этом слышно, что расстреливают, что взрывается. У меня получилось отправить... Вова, мой друг, который с военными связан, он мне отправил еще контакт полковника или... Не помню, какого-то вояки, который служил в этом... Отвечал за наш регион. Я отправил ему смс-ку, типа... Стоит ли рисковать, стоит ли идти, можно ли пробраться и можно ли на машине, потому что нас много. Общей суммой, 3 дома, в которые мы как бы бандой держались, нас было 24 человека. И мы решили все-таки попробовать поехать на машинах. Обвязали машины белыми тряпками, написали «дети», стали в колонну 4 машины.
И потихонечку поехали. Наверное, самое страшное было выехать из дома. Потому что когда ты уже организовал себе бомбоубежище, когда ты уже придумал, как готовить еду в камине, когда ты организовал себе, как кипятить воду в камине, когда ты знаешь, что у тебя здесь какой-никакой, но безопасный уголок, а вокруг, через одно здание уже сгорело, ни одного здания вокруг уцелевшего нет, так что вот просто стояло, как и стояло. Все разрушено. Страшно было выезжать. Но мы решили, потому что 50-50. Доедем или не доедем. Но если здесь остаться, то это уже не 50-50, то это 70/30. 70, что ты не выживешь, потому что просто истребление города началось. Притом истребление жесткое, прям они бомбили по обычным домам, просто обычным домам. Я со второго этажа своего дома видел, как они из танков стреляли по высоткам. Просто, я не знаю, тут, может, я не видел, может быть, там какие-то бандеры сидели, блядь. Но просто гасили по жилым домам. Мы решили попробовать. Поехали, и вот этот маршрут, эти 20 минут, пока мы доехали до точки сбора, было очень стрёмно. Очень стрёмно. Когда ты едешь, видишь сгоревшие танки, видишь тела лежащие, видишь вообще все эти разрушения. Когда просто слышишь звук и видишь дым, это одно. А когда ты проезжаешь по своей родной улице, где ты на велосипеде с сыном катался, и видишь, во что ее превратили, это просто жесть, конечно. Это пиздец. Мы добрались до точки сбора. Ездили русские на какой-то технике. Это вроде и не танк, и не БТР. Какая-то бронированная машина с пулеметом. С буквой В и с буквой З. Разное, видно, угрупование, блядь. А людей немерено. Огромное количество людей. Пешком люди сходят. Весь центр в машинах. Мы почти последние, наверное, приехали где-то в час. И простояли еще до 3 часов, до 4 под прицелом этих освободителей, блядь. Сказали, коммуникация через радио. Слушайте радио, вам все скажут. И вдруг по радио говорят, что зеленый коридор срывается, автобусы не выпускают. Автобусы не выпускают, но типа еще идут переговоры. И вдруг машины начинают двигаться, начинают ехать. И мы едем, мы уже здесь, возвращаться страшно. Мы видели, что они здесь ездят, и как-то вот в толпе мирных людей уже прибились стадный рефлекс. Машины едут, и мы поехали за ними. Мы ехали с 4 часов дня до часу ночи. В час ночи мы приехали к нашим СБУшникам, которые проверяли машину. И надо сказать, что это была самая вообще радостная встреча. Нам дали чай, нам покормили, дали кефир, какие-то сладости. И даже вот тебя вроде как и обыскивают, осматривают твои вещи на предмет того, чтобы ты был не диверсантом. А тебе так радостно, что у них шевроны украинские, что они разговаривают по-украински, что они относятся к тебе как к людям, что как-то поддерживают. Так вот этот зеленый коридор, когда мы ехали, машин было, мы ехали где-то в середине, наверное, я не знаю, но машин было вот вперед сколько видно, огонечки от машин горят, и назад сколько видно, все в машинах. Мы ехали со скоростью, наверное, километра 3 в час, не больше, а то и меньше.
а навстречу нам проехала колонна танков. Прям, ну, танки, БТРы, тяжелая техника прямо навстречу. Вот они едут по центру дороги, и колонна их объезжает. Люди выезжают на обочину, потому что они не свара. Они как ехали, так и ехали. И я думаю, что лично меня и мою семью именно это и спасло. Потому что они решили прикрыться мирными жителями, которые ехали, и подтянуть свою технику вперед. И видеть, мы проехали 3 или 4 контрольных пункта их, русских. Видеть, как они укрепляют. Вот жилой дом, идет дымочек. Там видно, что живут люди. А напротив закопан танк. И так закопан, что только дуло торчит. А там тоже жилой дом. 2 жилых дома, а между ними стоит танк. Прям между ними спрятался. И стреляет. Мы едем, а он стреляет. Туда, куда-то вдаль. Ну, к тому времени уже до такой степени все привыкли залпом. Все эти 2 недели, что мы там прожили, может быть, общей суммой, часа 2, может быть, 3 было тихо. Все остальное всегда что-то взрывалось. Или залпы, или прилеты, или мимо тебя вот это... А потом мы приехали в гостиницу, где есть свет, горячая вода, где нас накормили, где официант принял заказ. И ощущение того, что, бляха-муха, жизнь может быть нормальной, мирной, а не так, как у нас там было. Это очень сильно меня накрыло. Ну, где-то так. Если вдруг что, маякуйте, еще что-то расскажу.